поглядывай. Бакент. Проходим. Мелковат, наверное, будет. Ну, это макака. Не на бакет несет нас. О, бля, здесь сидит. Я что-то не видел, как он клюнул. Тоже мелкий, блядь. На фирменную, я думал на нижнюю. Взял. Макака. Правда. Можно не считать за поклевку-то. Померить надо. Фирменная. Новые подставки. Эх, сука, не дорос 2 сантиметра до погранца.
Вообще крупняк. Против течения и мелкий рыб кажется крупным. Забагрился. Но это не факт, что забагрился. Он мог ее бить просто. О, бля. Сидит у меня тут. Тоже, бля. Я с губы уже порвался. Тихо. Мушка мелкий, хариус крупный. Мелкий? А? Взял вот. Ага. Маленькая. Нет, она и стояла у меня. Но этот-то явно на пограничника не дотянул. На фирменную. Тихо, тихо, тихо. Опа. Гуляй, Вася. Набирай сантиметр. Пройдем бакин, блин.
опять на эту с сиренькой. А взял, блядь, за краешек губы, блядь. Ага. Собираешь удочку одну? Наверное, тоже соберу пока одну. А я наоборот тирольку оставлю.